Ученицы колледжа Наташа и Кристина вызвались помочь нам в проведении социального эксперимента. Их цель – выяснить, как реагируют прохожие на обращение глухих. Девушки не подставные, они на самом деле ничего не слышат. С простыми житейскими вопросами они обратились к прохожим. Прямо до остановки и резко направо. Площадь? Прямо. Вот это. Дорога прямо до конца. И туда прямо. На улице Агеева прохожие нашим девушкам не отказали. Такая же картина на Ленина и на Некрасова. Вон до того поворота дойдете и направо. До конца, там, до перехода. Даже в магазине продавец спокойно отреагировала на обращение к ней покупательниц. Белый, черный, Перный. белый. Перный. Одну? Мы понимаем, потому что они рядом с нами здесь. И мы уже к этому, естественно, относимся положительно. Отвечаем на все их вопросы и пытаемся как либо написать, либо показать, какую сумму, если вдруг что-то спросили. Неужели в Уссурийске все люди отзывчивые? Прокомментировать мы попросили сурдопереводчика и психолога. Татьяна Лаврова сразу оценила ситуацию. Вот смотрите, идет молодежь, да? Идет молодежь. Она отвернула голову, смотрите, она опустила, она никогда не подойдет к такому глухому. А если взор встретились глазами, обязательно человек остановится. Спросили, сколько время. Отсутствие слуха глухие компенсируют развитой наблюдательностью, проницательностью и интуицией. И если мы, слышащие люди, больше ориентируемся на смысл сказанных слов, то глухие больше наблюдают за мимикой, за жестами. Они очень хорошо оценивают состояние человека, его настроение, его там расположенность. Трудности начинаются при визите к чиновникам. И самое странное – при обращении к врачам в поликлинике. Они настолько равнодушны к глухим, никогда не объяснят, когда подойти, где что взять. Сказали, ответили, написали на бумажке, что дальнейшее глухой остается в неведении. Обращение глухих людей как лакмусовая бумажка. Значит, они увидели в вас хорошие человеческие качества. И наоборот, стоит задуматься, если слабослышащий человек остановил прохожего рядом с вами, а не вас. Анна Маринец, Антон Войцеховский, Никита Файзуллин, Телемикс.